Доброе утро. Очередной день на Бали. И мы пробуем фрукты. Вот. В общем, что у нас тут сегодня? У нас тут сегодня драконий фрукт, драконий сердце. Или как-то так. Обычно он белый, здесь он красный. Выглядит он очень красиво, но по вкусу он пресноват, как свекла. Манго длинное такое, даже такого по цвету-то, давайте сейчас покажем. По цвету, когда он на прилавке лежит, оно такое, вроде тоже все красиво, все должно быть вкусно, но тоже пресновато. Что мы еще пробовали? Купили маленькие бананы на связке, но мне аж рот вяжут. Ничего такого вкусного, то есть прям кормовые бананы, надо, наверное, длинные попробовать. В общем, пока с фруктами не складывается, поэтому будем пробовать дальше, будем вам показывать, что мы едим. Ну что, мы позавтракали, и теперь поедем в Monkey Forest. Это лес обезьян. Он у нас находится в Убуде. Сначала поменяем табличку, чтобы прибрались. Но у нас беспорядок. Good morning. Good morning. Good morning. Здесь у нас бассейн. Здорово. Едем в лес обезьян с Константином. Я сам как обезьяна. Вот наш байк, кстати говоря. 150 кубиков. Honda. Красный цвет. Бардачок. Заводится без ключа. Ключ в рюкзаке. Поворачиваем. Вот у нас все так чик-чик-чик-чик-чик, все светится. Что здорово в этом байке, то что у него огромный багажник. Ну, по сравнению с такими. Вот здесь даже бутылку воды 2-литровую не положить. А сюда можно наложить, наверное, 3 5-литровых. И у нас получается, мы сюда кладем и рюкзак, забитый полезными вещами, там всякие, какой-нибудь дождевик, пауэрбанки, провода все, зеркалка, камера, штатив для камеры, крепление для камеры. Вот. И в принципе все это влезает, и при желании сюда можно даже еще положить бутылочку водички. И мне кажется, не одну. Вот. Так что вот так вот. Такой вот местный супермаркет. Типа как у нас Пятерочка или Магнит. По всем там, по всему острову одни из самых низких цен. Ну, как нам посоветовали, насколько мы знаем. Вот я сейчас зашел, и цены такие же, как и вот у меня в соседнем супермаркете, который называется Пепито. Это очень известный супермаркет, здесь несколько. Ну да, и вот, он на самом деле в Пепито выбор побольше. И вот, допустим, тот же самый Барихай там стоит 34, а здесь 36. И, кстати, тоже опять вот бинтанг мы покупали лимонный на пляже за 25. Помнишь, да, там? Да, здесь 21. А здесь 21. Ну это не, на бинтанг хорошо, что она маленькая. А вот арак, который вообще нигде больше не достать, кроме как на Бали, типа местный самогон пальмовый, местные его варили и продавали прям так, но от него слепнешь, потому что там метиловый спирт. И они стали его делать фабричным, то есть проверять через государство, и теперь его от него не ослепнешь. Я проверю сегодня вечером. Зачем? А ты сейчас не будешь пить? Прямо сейчас? Ну, Я да. прямо сейчас пивка хотел бы. Это нормально. Я думал, ты сейчас можешь лупануть и к обезьянам пойти. Лупануть и так ух. Обезьяны сами, наверное, пьют его. Налем обезьянку. Вот. Ну, в общем, лес обезьян нас ждет. Я подготовился. Смотрите. 2 миллиона 560, это получается 10 тысяч рублей. Мартель вес, пиво, он у нас Это стоит вот это вот 1002. То, что ты рассказывал, вот это, скорее всего, типа они делают, ну, джин, там, водку, драм. Ага. Но на самом деле это все арак просто разновидный.
Обезьяны шпехаются обезьяны. Прям так. Вот первая обезьяна, которую мы сегодня встретили, она занимается грумингом. Копается у себя в шкуре и находит там паразитов. Походу, это девочка, потому что у нее титьки. Обезьяны трогают друг друга за письки и чешутся. Обезьяна отнимает воду. Нашу воду украла из рюкзака. Он ругается меня. И главное, разлила половину, ладно бы выпила. И вот мы в лесу обезьян. Да, я сказал уже. Я бы залазил по той лиане. Или по той. Не, ну, кстати, место прикольное. Не, вот это вот стоит посетить, потому что здесь из-за вот этих обезьян такой небольшой экстрим, как бы, да, такое ощущение немножко опасности, осторожности присутствует. И от этого интересно. И в то же время атмосфера тут такая... Поют птицы, тихо так, ветра нет, и вот эти Не три жарко, фигуры. не душно. И, кстати, я думал, в лесу обезьян будет очень грязно и неинтересно, ну и как-то так вот, как в лесу обычном, а здесь целый архитектурный комплекс. Есть на что посмотреть. Классические индонезийские демоны с титьками и страшными рожами, огромными языками. Цена, кстати, стоит... билет я убрал. 80 тысяч. Это примерно 300 рублей. 350 где-то так. И можно взять русский путеводитель. Да. Храм, балийская обезьяна, по-русски макака. Сейчас тот самый период, когда они активно спариваются, так что контент будет на ура. Здесь вот какой-то вот обезьяне вообще принципиально не туристический храм. Очень жаль. Я бы хотел присесть там, выпить пивка. Вот на этом троне. А, еще смешнее, он стоит на голове. Ага. Он стоит на голове, короче, кверху пиписькой. А вот и она. Анатомическая достоверность. Дети занимаются секисом. Или это просто карлики? В этом парке неужели можно найти место, где почти никого нет? Есть обезьянка. Человек. А? Ушла вон от меня. И снова я вижу пенисы. Раз, два. А это черепаха, у которой вместо головы пенис. Как-то я видел такую в интернете. Это, конечно, не прикол. Огромная корова. Без члена. Please do not climb the statue. А так хотелось вообще. Если честно, очень хотелось. Слышите? Цикады, что ли? Один шаг к тому, чтобы сделать любую прогулку в парке гораздо веселее. И шаг этот очень прост. Не смотреть в глаза. Я сегодня уже убедился. Начал смотреть ей в глаза, она так и сделала. К сожалению, нельзя ей давать снеки, из-за этого она грустная. Вот обезьяны кушают. Одна посередине сидит в такой задумчивости. Интересно, о чем она думает? Какие мысли у нее в голове? Так много еды и никакого счастья. Оказывается, с точки зрения демографии, эти макаки делятся на 8 социальных групп. Это малыши, старевшие малыши, подростки, подростки второго уровня, достигающие взрослого возраста самки, достигающие взрослого возраста самцы и взрослые самцы, взрослые самки. Вот эти с ирокезами и самцы, и самки. Не отличить вообще, самка похожа на какого-то старого мужика.
уже все загажено, но чистят. Если бы не чистили, было бы гораздо больше кала. Здесь, мне кажется, 3 возрастные группы представлены. Вот самые маленькие, подростки, и это, скорее всего, предвзрослые. Вот 2 человека среднего возраста. Здесь, короче, написано то, что в эту клетку ловят обезьян приманкой и время от времени выпускают. Таким образом, обезьяны привыкают к этой клетке, и потом их однажды ловят так, чтобы отрезать им яйца. Таким образом, они говорят, мы контролируем популяцию. Друзья, мне отключили видеосвязь, с лбом мотали шурупами. Обалдеть. Вот так вот. Гуманно. Так же делают и с людьми. Да, чтобы они не выбрались из тюрьмы. Что такое? Почему пробка? А, это ваша пробка. Все, я понял. Все, я понял. Кстати, довольно крепкие, да, они? Они, конечно. Как корни. И полететь туда. Да куда? Не вижу точки приземления. Как это сверху, а потом палка будет большая. Ну, можно повиснуть, только больно очень. Вот. Давай, смотри, красавчик. А ты камеру включился? О, висит. Чувак, Ты не успела сфоткать? Ты не помещаешься в кадр. Ты видишь, как ты не помещаешься? а прикинь бы, она отвалилась. Ну давай еще раз, просто ракурс найди и сфоткай. Карпы. Такая японская тема, туда можно кинуть мелочь на удачу. Куда направляемся? Смотрите наш канал. Подписывайтесь на канал Экстрим. Подписывайтесь, да, парни. Лайк ставьте. За колокольчик дергайте. Ну, здоровый. Здоровье какое-то. Это big Russian boss. Protect the baby, yeah? Нурмагомедов против Конора Макгрегора.
Не падай. Ой, ну захотел залезть на тебя. Не надо меня лезть. Фоткай, залезет. Бывшая обезьяна залезла. Oh dia ambil buka-buka tas ya. Ой, большой, да. Вот это кадры, слышите вообще? Вот обезьяна среднего возраста, которой в бою оторвали лапу. Вы когда-нибудь видели такое? Обезьяна без ноги. Это паралимпийская обезьяна. Два комодских варана, на которых нельзя залезать. Конечно, нельзя. Он скользкий. Вот такой фрукт. Посмотрим, едят ли его обезьяны. Если едят, значит можно и мне. Ноль реакции. Не едят. Значит вообще несъедобно. Не так-то он пить хотел. Эй, обезьян! Обезьян! Дай 5. Дай 5. Дай 5. Чтобы выжить. Ну да. Дай 5. Ну да, мы не знаем, что за условия были там государственные. Может быть, там было сложно вообще работать. Дай 5. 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 Они не дают 5, да? У них принято в культуре, да, это? Никто не научил. Дай 5. Дай 5. Коты дают. Вот все коты, если рано или поздно вот так показываешь, они дают либо так, либо так дают 5. А эти должны давать, они же вообще гуманоиды. Снизу дай ему. Дай 5. Все. Я уже. Если он здоровается с обезьянкой. А ты так же сделай. О, Костяна, иди туда, там тропа, видишь? Кость, куда ближнее? Смотри, она его за хвост держит. Сейчас еще один залезет, слышишь? Он обиделся. Это было вообще, да? Не выбивай. Так он ему прям рестлер. Аж в звук, да, вышел? Видишь, игрушки, которые... Игрушку дай мне. Ой, смотри. Что тут происходит? Нормально, как тебе обезьяны выкатили. Так, Макгрегор против Хабиба. В левом углу Конор Макгрегор, в правом Хабиб Нурмагомедов. Идет удушающий. Удушающий. Переходит на болевой. Переходит на болевой.
Все, если активнее, иначе придется опять. Делаем ставки. Смотри, какие, видел? Ой, Смотри, сел. сел. Бля, я не Ко мне, снял. ко мне, говорит, все. Смотри. Они уважают таким образом, Да? Да. А ну-ка подошли, говорит. да? Охереть. А, видели? А он... Какие у него клыки. Ой, вот это реально опасно уже. Те еще нет, а вот этот прям может и человека убить. Как енот какой-то или даже как собака. Сейчас я подошел. О, повез. Строили вольер, и за ним ухаживают всю жизнь. Нейсон не смог социализироваться, потому что он слепой. И он не может себе искать еду и не может общаться с самками. Для него построили отдельно взятый вольер. Ему помогает социализироваться. Он, наверное, не совсем слепой. Нет, смотри, один глаз у него, видишь? Не, Не, он, наверное, плохо видит просто. смотри, он вообще не Не, видит. вот. Не, вообще слепой, смотри. Не, ну он куда-то же двигает башкой. На звук. На звук. Да, один у него совсем нет. Один совсем, а О, второй, наверное, вкусные мутный лапки просто очень держит. сильный. Слепая обезьяна. О, смотри, белый петух. А он там это живет. Нейсон, будь счастлив. Rehabilitation and closure for Нельсон. Че, петушара? Точно петух, да? А он быстро, да, бегает? Ему надо спереди подходить, да? Он еще и летать может. Не, этот маленький не может. Не, они чуть-чуть летают. И он быстрый. Короче, вот компсогнаты были динозавры маленькие. Это от них предок. А, да? Да. Это динозавр, доживший до наших дней. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny or lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? You are sex bomb, yeah. You're a sex bomb. А мы их сфоткаем. Все нормально. Я отворачиваюсь. Они успок... Иди к этому. Зато какой войдос снял вообще. Хом-порно вообще. Нормально. Вот дергать тоже нельзя, иначе они подумают, что ты слабак. А вон, кстати, В общем, рогатки от них. с пиписьками здесь целая отдельно взятая история. Да, слушай, вон, 899. Здесь очень модно, значит, изготавливать вот такие вот штуки. Видимо, островитяне явно не обладают таким размером. И жена приходит домой и говорит: дорогой, я купил на новую открывашку. А как она ее будет использовать? Когда пытаешься сесть на свой мотоцикл, а у вас тут обезьяны повсюду. Чего вас открутили, Таня? Вон у нас, видел, на Не просто съедают, заебали грызть. Пошли на сюда. на рогатку. О, с моего ушли. Смотри, какие сиденья все грязные стали. Красные обезьяны. Так и знал, что так будет. Уродские обезьяны. Пошли нахер отсюда. У меня весь грязный, вообще не только сиденье. А у меня есть с собой влажные салфетки.
sleeping. You can touch, yeah? I'm afraid to interrupt his sleeping. No, no problem. So cute. Как котик, да? Надо спираль, да. Говорит, может ножны трогать, если хочешь, его можно. Говорит, нет. Можно, он говорит, если хочешь, можно трогать. Вот этот левак. Трогай. У него нос раздвоенный. Ой, какой. Ничего не покушать. Вот он какает так, что люди потом его говно кипятят и могут пить. Вот такой вот милый зверечек. Он меня тоже выкуснул, да. Ой, такой, как котик. Ну как котик себя ведет. Я его погладила. Этот зверек мне так понравился, что я не удержался и думаю то, что я бы хотел попить кипяченый калово. Для тех, кто не в курсе, лювак — это такой зверек, который ест, он питается кофейными зернами, и люди кипятят, собственно, Заваривают потом, когда он сходит в туалет. продукт его Они пищеварения заваривают эти идет как зерна. элитный кофе, да. Кофе на фоне левака. Ты мне за пичку только не кусай, Он тебе, видимо, пахнет. Левак. А больно, кстати, кусает. Да не, он за ухо вот Как неприятно, собака, как за ухо собака. неприятно. У него мелкие зубы. Ага. Смотри, сейчас ой, Здесь меня за член дома накусит. Левак. Левак. Ой, я хочу фотку на фоне. Сифак. Все, мы поняли, ты не хочешь общаться. Все, да, хорош. Вот, настало время пробовать ливанское кофе. Ливанская. В общем, такая В чашке вот такое, на запах. 50 стоит. На запах, кстати, обыкновенный, даже очень хороший кофе, на растворимый похож по запаху. Ценник. Попробуем. Ценник полтинник. 50 это где-то 200 наших рублей. Отличный кофе на вкус, между прочим. Хороший, крепкий, насыщенный вкус. Я бы сказал то, что оно вообще хорошее очень.